На первый взгляд кажется, что наш химический состав достаточно разнообразен. Но знал ли ты, что на 98% мы состоим всего лишь из 4 химических элементов? Это углерод, кислород, азот и водород. Именно эти элементы образуют органические соединения, из которых состоим мы и существенная часть неживого. Например, все, что сделано из органики. Деревья, обои, текстиль, одежда. На самом деле в клетке есть практически вся таблица Менделеева. Из 118 химических элементов 80 присутствуют в клетке. Но эти 4 самые главные, что в тебе, что в твоем домашнем животном.